Здравствуйте! Всем привет! С вами канал Life. И сегодня у нас необычный день, потому что мы решили вот у моря не для школы Таро сделать гадание, а для канала Life. Первый раз у нас такое желание появилось, что может быть кто-то из наших, кто любит наш канал, тоже посмотрит гадание. И взяла я для этого Таро языческих кошек. Хочу сейчас показать вам сначала море. Вот смотрите, море. Видите? Видите, какое море сегодня? Очень здорово, правда? Ну и я подумала, что для своих тоже можно сделать гадание. Кто смотрит наш канал Life, давайте попробуем. Что хотят сказать вам высшие силы прямо сейчас? Вообще вот эта колода, она такая прикольная, она очень маленькая. Но я ее очень люблю, она говорящая такая колода. С котами. Нужно будет выбрать одну карту из 4. Вот я сейчас буду раскладывать карты по одной. И нужно выбрать одну из 4 карт. Вот так. Не центрировала я, извиняюсь. Здесь у моря сложнее гадать, чем дома за столом. Но надеюсь, что видно вот 1, 2, 3 и 4 карты. И надеюсь, что вы выбрали. И напоминаю, что видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите. Даже если оно записано много лет назад, вы его нашли. Может быть, на просторах интернета для себя, на этом канале домашнем нашем. И вдруг оно вам понадобится и будет полезным. И начинаем с первой самой карты. Ух ты, туз кубков. Что вам хотят высшие силы сказать прямо сейчас? Ну, во-первых, все через край, да, энергия изобилия бьет. И кто-то вас любит. У вас вообще всего сейчас в жизни через край. Ну, это, знаете, это когда человек радуется жизни, он любит эту жизнь, у него много эмоций, у него много разных чувств, он понимает, что все как-то меняется, преобразовывается, что он еще многое может успеть в этой жизни, сделать что-то хорошее. И, естественно, намекает карта на то, что, возможно, вас вот в этой жизни кто-то любит, ценит, уважает, и готов с вами делиться своей энергией, эмоциями. Но в то же время и вы тоже сейчас готовы людям отдавать целую кучу своих эмоций, энергии, сил для того, чтобы преобразовывать их жизнь к лучшему. Но мы здесь видим и лотосы, мы здесь видим кубок, оттуда бьет вода, мы здесь видим голубку, кошечку беленькую. То есть мы понимаем, что все атрибуты карты говорят о духовном развитии и о том, что человек несколько сейчас преобразовывать свою жизнь к лучшему на самом деле. Давайте еще посмотрим, что еще хотят сказать вам высшие силы. Видите, выпадает королева пентаклей. Возможно, что это вы, женщина, вот эта королева пентаклей, да? Женщина, которая живет в изобилии, в достатке, в счастье, в радости. У нее, в принципе, все есть. Дом там, например, семья, люди, которые ее любят. Или она на пороге этого создания семьи, отношений, любви. Но также королева пентаклей для мужчины – это любимая женщина, которая делает его жизнь гораздо лучше, светлее, чище, приятней. Которая дает ему уверенность в себе и развитие. И, скорее всего, в скором времени для тех, кого не интересуют отношения, любовь, вы будете просто общаться с какой-то женщиной для, может быть, саморазвития или для взаимодействия по работе, что принесет вам очень много изобилия. Вообще, конечно, королева пентаклей – это женщина знака Земли. Мы здесь видим башню. Что такое башня? Башня – это когда человек долгое время жил в какой-то эмоциональной тюрьме, но ему пора взорваться, ему пора сказать что-то кому-то в лицо. В вашем окружении есть люди, которые дождались момента
испытывая ваше терпение. И этим людям вы скоро скажете все в лицо. И, возможно, им это может не понравиться, но вам будет уже все равно. То есть какой-то момент в вашей жизни накипел. И пора сказать правду, высказать все свои эмоции и чувства. Давайте еще смотрим. Видите, десятка кубков. Это люди, которые связаны с вашей семьей, может быть, с вашими близкими, с вашими детьми. И вот так получается, что, видите, идет башня между королевой Пентаклей и десяткой кубков. Это показывает, что взрыв идет в семье или среди родственников. И, возможно, именно какой-то женщине вы выскажете все, что вы о ней вообще хоть как-то думаете. Может быть, она вас доведет до этого, да, вот. И, накаляется, получается, обстановка. И, возможно, близится конфликт с этой женщиной. Вот такая первая позиция у нас. А мы идем ко второй позиции. Что вам хотят сказать высшие силы? Вышла десятка мечей. Что-то заканчивается в вашей жизни, как какой-то этап, и начинается новый этап. Вот вам кажется какое-то свое положение сейчас в жизни абсолютно безвыходным. Невозможно решить, как эту проблему вообще, как из нее выйти, да, вот какая-то проблема стоит, вы не знаете, как из нее выйти. Может, это долги, может, проблемы со здоровьем, какая-то тяжелая патовая ситуация, и вы не знаете, что с ней делать. Высшие силы вас пытаются поддержать. Они говорят, что все по справедливости идет. То есть было ваше действие, и вот оно последствия. Вы как будто бы за что-то расплачиваетесь на сегодняшний день, но с самого дна ямы путь только наверх. Я всегда так говорю. И понимаю здесь, что, может быть, высшие силы намекают, мол, будь справедлив к себе и к людям, не обвиняй себя излишне, не думай, что нет выхода, потому что он всегда есть. И до какого-то момента ты будешь платить за то, что ты сделал, но потом это пройдет, и обязательно наступит радужный момент в жизни. Карта сила, она показывает всегда, что вы будете очень сильны, вы выберетесь из этого кризиса, из этой проблемы. Она решится гораздо проще, лучше, чем вы думаете. И, возможно, с каким-то человеком придется притереться, решить часть вопросов жизненных и смириться с его недостатками, с его привычками негативными. Но знаете, что и с вашими привычками кто-то ежедневно мирится, и с кем бы вы ни жили. Девятка жезлов говорит, что высшие силы просят стоять до самого конца, какая бы проблема у вас ни была, и разрешать ее, и не сдаваться. Потому что десятка мечей показала, что вы почти готовы были сдаться, но высшие силы вас просят не сдаваться, а знать, что бы вы ни делали и что бы с вами ни случалось, это все просто идет по заслугам, и это просто ваше. И вам нужно смириться с этим и разрешать свои проблемы, они обязательно разрешатся в лучшую сторону в очень скором времени. Вот такая позиция номер 2. Позиция 3. Что вам хотят сказать высшие силы прямо сейчас? Вышел паж жезлов. Он говорит о том, что время чему-то поучиться и осваивать что-то новое, интересное, захватывающее. И, может быть, отправиться в приключения, познакомиться с новыми людьми или с человеком и общаться, много общаться. Это будет яркое общение, очень интересное для вас. Это все время узнавать какие-то новости. И мы здесь видим королеву жезлов. Для мужчин это даже может быть новая подруга жизни, а для женщин подруга просто или какая-то сотрудница, с кем вы подружитесь. И узнаете от этой женщины очень много нового, интересного и яркого для вас. Что-то, что заставляет вас расти,
и улучшать себя. Звезда показывает, что, возможно, даже вы станете либо известным и популярным человеком, либо начнете путешествовать или общаться с людьми на расстоянии. И, возможно, и женщина это находится на расстоянии от вас на сегодняшний день. Но вас ожидает невероятное приключение, а звезда это часто показывает полет на самолете, далеко к женщине, да, или там познакомитесь с ней. И вас ожидает что-то интересное и положительное. То есть прям такое вот положительное приключение с яркими новыми впечатлениями жизненными. Мы здесь видим рыцаря кубков. После этого у вас идет любовное приключение или ситуация любовная, связанная с личными отношениями, конфетно-букетными периодами, возможно, свидание. И знаете, сильное улучшение в личной жизни, когда кто-то к вам вдруг проявляет интерес. Это очень важно. Энергия будет течь, вот знаете, ручьем. И здесь видно, что у вас в скором времени очень сильно улучшится жизнь, потому что все 4 карты выпали хорошие. Высшие силы вас благословляют и поддерживают. И они говорят, что скоро все будет самое веселое, интересное. Приготовьтесь к приключениям. Смотрим дальше. 4-я позиция у нас это 4 пентаклей. Высшие силы просят вас в скором времени поэкономить деньги, потому что они будут нужны для чего-то. Соберите крупную сумму, может быть, вам удастся приобрести что-то для себя дорогое, большое. Не растранжиривайте деньги, потому что, возможно, скоро вам нужно будет собрать их в одну кучку. Следите также за курсом валют. Мы здесь видим 3 жезлов. Она просит вас приготовиться. Еще все впереди, еще нужно будет многое сделать. Останавливаться сейчас нельзя. Скоро будут гости. Возможно, издалека, возможно, неожиданно. И также известия издалека, и, возможно, какие-то посылки, посыльные, курьеры. И для вас нужно обязательно приготовиться. И еще знаете, что много придется шевелиться, делать много дел. 7 мечей показывает, не нужно доверять всем подряд. Особенно если вы оказались на новой территории. Постарайтесь сфокусироваться и понимать, что везде есть мошенники, обманщики и люди, которые могут обманывать. Поэтому не стоит сразу же распахивать свою душу первому встречному, поперечному. И даже старые знакомые иногда могут подводить. Выпала жрица. Она говорит, что у кого-то от вас есть большая тайна. Возможно, у какой-то женщины. И эта тайна скоро будет, скорее всего, раскрыта. Но на сегодняшний день вы находитесь в неведении. И опираться на эту информацию не можете. Но когда узнаете, эта информация очень на вас повлияет. Поэтому приготовьтесь мало того, что к активным действиям в вашей жизни, так еще и тайне, которую вы знаете или от женщины, или о женщине. И эта тайна будет влиять на вашу жизнь. Ну вот такие у нас были 4 позиции. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, на нашем лайфе тоже есть кому посмотреть мое гадание. Всем пока и до новых встреч.